Всем привет! Собрал вот такой аппарат для точечной сварки литий-ионных аккумуляторов. Трансформатор использовал из-под микроволновки такой мощности. Вторичная обмотка была убрана, только ограничивающие шунты были выбиты. Намотал 4 витка провода сечением 35 мм квадратных. Провод в родной изоляции не умещался в трансформаторе, поэтому пришлось родную изоляцию убирать и одевать 2 слоя термоусадки. Для исключения повреждения провода в пазах магнитопровода трансформатора установлены такие пластинки. Эти пластинки из рентген пленки. Плата управления собрана в распаечной коробке. Такая плата управления. Плата управления с AliExpress. Маленький трансформатор понижающий на 12 вольт. Схема сделана, сварка сделана разборной. Вот такие два конца, они подключаются к самому трансформатору. Здесь вот такие клеммы есть для подключения. Так можно их подключить. Так вот. Все, подключили. Электроды сделаны из медной проволоки. Такой медная проволока. Здесь конец провода 35 квадрат. Заложено, расплющено и просверлено отверстие. Подключим к сети. Такая схема.